Внимание. Александр, цены важны. Дорогие товарищи, я не хочу микрофон. Ну, не, пожалуйста. Дорогие товарищи, хоть я не, не, не проживаю после ваших домов, но извините, наша система Днепровского района гниет как рыба с головы, потому что давным-давно беспредел идет оттуда. Продается своим военкомата призывники, которые это, продается освита, управление. Это я точно знаю, потому что я какое-то время работала там. Это настолько мафия, которая прогнила в нашем районе. Это трагедия, то, что наркомания и все, все это взаимосвязано с администрацией Днепровского района. Извините, легче управлять теми людьми, у которых нету духовной основы деньги. Понимаете? Поэтому продано все давным-давно. И надо бороться не только, как говорится, вот в принципе, я не живу уже. Те же проблемы. Бойченко 16 у меня под окнами. Наркомания, стекляшки. Товарищ Велимовский, товарищ, ну ладно, как говорится, пан или бан, кто, бан, это не ладно, пан, теперь он уже пан. Он вроде бы боролся за дом на которая он по-прежнему возводится. Люди борются на малышка 37. Тоже это бесполезно. Это проблема всего нашего массива. Комсомольский массив в опасности, в принципе. Сюда поэтому сюда. нельзя оставаться равнодушными, что только, как говорится, и я часто гуляю вашим парком, у меня тоже есть внук, у меня тоже любимый парк Победы, который, извините, и служба наша УЖК абсолютно не выполняет свои функции. Кроме того, есть подозрения, и у меня уверенность, то, что будет, как говорится, все вот эти ОСББ, будет и в их руках. Это тоже угроза. Но вся беда в том, что, уважаемые, что вы не умеете слушать. Вы очень быстро устаете, поэтому в этом это беда наша.